Третий залет этого офицера, он отказывается писать заявление, только что человек подскочил, вырвал ручку двери, свидетель, моя жена, другие свидетели, есть все остальное. Есть другие свидетели, есть у меня свидетели. Я еще раз говорю, у меня свидетели, пожалуйста, вы можете принять заявление. Я прошу офицера 0197908, сейчас, Ваня, сейчас подожди. 8, принять заявление, потому что местные полицейские громады не принимая заяву, не, не принимая заяву, а только что какая-то непонятная избушница, которая уже здесь живет, э, э, Ваня, отвали нас. Вот, а непонятная, короче, какая-то избушница, я ее просто только шокировал, что я знаю, кто ты такая. А она тут всем местным ходит, рассказывает, что я э, хочу прислать ракеты и все остальное, всякую чушь. Ну, в общем, уже все записано, есть свидетели. Есть свитки. Есть свитки. Я вам, пер... я вам еще раз, офицер, говорю, есть свитки. Я уже перезвонил в СБУ. Есть свитки. Женка. И у... Там будете Є свідки. Прийміть, прийміть ви заяву. Ви заяву прийміть. Я прошу, ви прийміть. Офіцер 015708. Я якось бачу, здається, дуже порядна людина, наскільки я пам'ятаю. Якось я вже бачу цього офіцера. Прийміть, будь ласка, ви заяву, бо ця людина відказується приймати заяву. Є свідки, все є. Де свідки? Є свідки? Де? вони? Моя жінка, вирвана ручка, жінка. Ході... Пошлите. Давай, ну, будем ходить, Смотрите, я 5, получил 2012 Я знаю, где кто что получил. Давайте так, сейчас э, Нам с того, что сейчас можно э, вам шутку. Так. Вы пойдете, будете там рассказывать, где вы были в 2012 году. Да, Но да. Не, ну, не первый раз да, не, не... не, не надо рассказывать уже все в общем доступе в интернете. Хорошо, хорошо. я вам еще раз объясняю. Все, я звоню Анжелике Владимировне.